Принесли аппарат. Кедр тоже. Мультитик 2200P. Драконовский. Ой, аргоновский. Вот. Говорят, включается, но не варит. Нет дуги, как я понял. Был, короче, какой-то удар, похоже. Для цвета мало. Да, диодный силовой блок. Диодный кронштейн, на чем он держится, он просто выломан. Ебать, шлейф-то дохлый какой-нибудь. Шлейф вылез. Ну тут тоже он цельный модуль идет. Блок биополярных транзисторов с изолированным затвором. Ладно, будем продувать, мыть. Потом уже будем смотреть, что к чему. Аппарат продул, помыл, начал проверять все связующие элементы, так как был удар, потому что где-то могло быть где-то треснуть, где-то что-то переломаться. В первую очередь начал проверять и обнаружил такое, то что на шлейфе еще, ну это к удару, мне кажется, не касается, окалина прожгла вот эту пластиковую основу, и вот в этом месте замкнула между двумя дорожками. Окалину я убрал, все заизолировал, дорожки целые, но вот между ними была прилипшая окалина маленькая. Чё? Не надо, Ильшат, спасибо. Залечил. Ну, у меня такого пластика нету. Лаком заизолировал. Сейчас высохнет, посмотрим, гибкий, не гибкий он. Ну, если что, термоклеем размажу, залью, или пент-эластом. Как-то так. Ну и в порядок приведу все в аппарате и буду пробовать запускать. А рукав еще надо будет проверить с держаком. Там бывают пробои. Но в первую очередь надо проверить работу инсталлятора в аппарате, а потом уже рукав. Да. Шлейф пока сохнет, привел в порядок рукав
Короче, шарик не держал, вернее, ручка не держала шарик. Вот, феном его по бокам маленько сомкнул, нормально. Шланг был порванный весь. Резиновая защита. Вот, его, похоже, дербанили уже на запчасти тихонько. Да, обрезал, натянул резину. Здесь вот укоротилось как раз где-то столько. Нахуй выкинул. Сейчас вот прозвонил. Вроде нормально стало. Вот из двух сделал один. Вот тут и кнопок побольше. Тут одна кнопка шла. Ну, как бы то же самое, но одна кнопка. Вот. Тут их 4. Прибавлять, убавлять, ампераж. Просто шарики, блять, разные, ручка маленько другая. Модель почему-то та же самая написана. EN609-74-7. Здесь тоже EN609-74-7. Не знаю почему так. Кедр. Вот она и покрупнее. Ну, короче, из двух одну сделал. Лично мне надо было вот этот разъем. Вот. Они монолитные, потому что идут. Там разбирать надо, вырезать. Контакты это уж я не стал снимать. Ну все, шлейф поставлю, буду пробовать, наверное. Аппарат вроде пошел. Вот тут настройка. Я уже не помню. Вот здесь можно управлять. Блять, тут нижняя, не помню, что она означает. Так, это секунда. Что такое? Это аргон, 2 секунды, подача аргона. Сделаем по нулям. 5 полсекунды. Тут тоже сделаем полсекунды, чтобы проверить соленоидный клапан. Это что такое? 20. Это ампераж, сила, баланс импульса. 15, хрен его знает. Не успел. Вентилятор работает. Должна быть
бы да. Почему так? Почему так? По аргону, по кедру мультитик 2022.0P. Короче, он у меня пошел. Вот, я сейчас его проверял. При прямом подключении плюсу. Ну, короче, полярность я тут не знаю, какая обратная, прямая. У меня в каком-то случае горел вольфрам, в каком-то он пошел. Инсулятор работает только при подключении аргона. Вот, первый раз с этим столкнулся. Обычный инсулятор я проверял без подключения аргона, а в этом случае нужен аргон. Так что что в ютубе говорят, я оттуда, по идее, информацию брал, то что как можно проверить инсулятор на аргоновском аппарате без подключения кислоты аргона, да. И там как бы да я сколько ремонтировал, можно было проверить. Высокочастотная дуга должна идти синхронно с трещанием из аппарата, но не в этом случае. Вот так вот.